Очень долго искал этот стук. Брякает назойливо. Слышно даже сквозь музыку. Шаровые, рулевые наконечники, стойки стабилизатора, резиночки стабилизатора, все проверено. Ступичные подшипники. И однажды, когда я колесо брал, вот, пойдем, снимешь меня там с той стороны. Вот колесо я брал вот так вот и качал вверх-вниз. Я увидел, что стойка болтается вверху, что меня очень удивило и напрягло. И в общем, вот я стоечку снял. И обнаружил я вот такую вот ерунду. Ты поближе, Сеня, сними. Вот. Видно, что болтается? Я еще пока не разбирал. Я еще пока не смотрел, в чем здесь дело. Но однозначно стук здесь. Даже вот видно, что она вот гуляет. Вот ты сними сверху. Сверху. Сделай так, чтобы свет был. Сеня, встань здесь. Вот там встань. Вот видно, что она вот здесь и гуляла. Почему она здесь гуляет, я пока не знаю. Сейчас разбирать будем. Все. Ну, в общем-то, я вот снял. Чашка. В ней ничего вроде критического нет. Но она здесь... Вот она может здесь гулять. Только когда не затянута. Кстати, гайка открутил я обычным рожковым ключом. Не особо напрягает. Стойка собрана на заводе. То есть... Ее не трогали еще вообще, эту стоечку. Так. Сейчас я вытащу подшипничек. Если вытащу. Так, вот он, вылез. Тоже ничего критического не вижу. Очень похоже, что просто гайка была ослаблена. И из-за этого брякала. Сейчас все от грязи прочищу и соберу обратно. Ничего не буду менять. Видео снимаешь, да? В общем, чего я обнаружил? Все по отдельности, все исправно. Получается, что только была не затянута гайка. Кстати, подтверждается очень легко это. Вот, снимаю ближе. Вот эти места при затянутом положении, они должны быть очень туго затянуты. Они должны соприкасаться. Вот, видно здесь вот грязь. Вот она. Видно, да? Хорошо? Видно? Да. Нет, надо сфокусировать так, чтобы... Вот прямо пальчиком, да, по камере. Во, видно теперь, да? Угу. Вот грязь, вот это место, оно не должно быть грязно. Оно не должно быть грязно, оно должно быть чистое. Теперь Сеня сфокусируй точно так же вот по этому месту. Вот здесь вот то же самое. Вот она грязь. Здесь гайка должна плотно поджать это место. И тогда ничего вот такого гуляния здесь не будет. Вот, самая-то проблема. Видимо, было просто ослаблено. Но для того, чтобы вот эту гайку затянуть, надо без вариантов снять стойку. Без вариантов. Ну и затянуть. Думаю, что сейчас вот все соберу обратно и стук наконец-то у меня уйдет.